Так. Так, ну что, мои хорошие, я работала на участке. На своем задании, даже так лучше сказать. Оно очень нудное, там очень много работы. Очень много работы. С той лианой. Но я пока справляюсь. У меня тут кушать я подогреваю. Вы знаете, я толченку не хочу греть в микроволновке. Я ее грею на сковородке. Вот не знаю почему, я не хочу. Вот все грею на микроволновке. А именно толченку мне нравится, когда она вот на сковородке такая зажаренная. Ну, знаете, как вот прожаренная. Достала салатик с редиски, помидорки у меня такие еще с этой ботвой, все никак не доем. У меня постоянно салат и салат. Блин, Таня, салаты. Вон яйца отварила. Яйца у нас вообще идут, я не знаю. Нам надо птицеферму с мужем иметь. У нас очень яйца расходятся, вообще не знаю. Во-первых, маме, ну, котикам одно яйцо вареное даю. А так и сами кушаем. Тут Гена на работу берет. А так еще, если то, что я готовлю яйца сырые, сколько надо яиц, то что-то спечь, то что-то пожарить, то Вову угостить, сынулю с собой дать. Что-то готовишь, сколько яиц надо. Так, ну что, мои хорошие, сегодня солнышко, сегодня прекрасно. Я, наверное, даже сейчас эту вот сниму ленточку свою с головы. Сегодня не холодно, ничего не дует нигде. Хорошая погода, прекрасная. Просто, ребята, лето. Надо снять эту ерунду с головы, бо она мне за зиму надоест. И это... Опять у нас бабахает. Ну, это в Каменском там. Слышно, что оттуда грохот идет. Ребята, бои идут. Слышно очень. Ну, как нам пишут, позиционные бои. То есть с друг другом они дерутся. Артобстрелы, там все подряд. Дроны, особенно дроны. Я читаю сводки. Шибко с дронами у них перестрелка. Такая перестрелка, всякая, в общем. Всякими путями. Чем только можно. Это наша знаменитая, уже его все знают, Каменское, ребята. Это возле Запорожья. Потом идет Степногорск, потом Балабино и Кушугум и Запорожье. По тому направлению. Там у нас электричка ж ездила всегда. Так, ну что еще? Приветики. Аленочка, привет в Южную Корею. Спасибо, моя хорошая, спасибо за приветики. Вот. Натали в Запорожье, приветик, солнце, приветик. И Любочка с Хабаровского края, Любочка, тоже приветик, моя хорошая, приветик. Какая карта? Какая карта? Кто где? Ну и всем привет, мои хорошие. Все, Таня будет сейчас кушать.
Ну, а ты куда ты там это лезешь? Вот зачем ты бегаешь? Тоже Гена траву, видите, вытравил. Она желтеет вся. Надо, чтобы именно до корней дошло. И чтобы она совсем высохла. Совсем высохла. Он ее давно уже тут травил. Видите, она вроде и высыхает. Да высохла, ну. Все равно ее потом убирать надо. Так, что тут? Что вы возле меня пособирались? Молодежь. Что тут муженечек мой доделал, все, подбивал. Поподбивал все. Порядок? Зимовать будете. Да, девчата? Вас тут много влезет. Я думаю, может им какую-то полочку сделать тут. Они бы сидели наверху. Может что-то им и придумать. Но они любят вот здесь. Они постоянно тут толкутся. Вот в курник не хотят идти, а именно вот тут им нравится. Ими тут и яички несут. Но сейчас что-то Гена говорит, не, ну вот я как поменяла ящики. Ну они просто эту солому крупную не любят. Вот. Ну я постелила, у меня была крупная. Надо будет тоже в Ясной Поляне будем набрать опять соломы. Так, Ричард, что тут наш папа наделал? Делает. Ой, как будет здорово здесь домик. Домик. Он сказал потом, да, будет и тут полки, наверное, делать, и там вверху полки сделает. Что-то можно хоть поставить. Фу. Ну да, очень удобно. А тут тягай его, таскай. Так он на поддончике стоит себе тут. И нормально. Ни снег, ни дождь, ничего. Как бы. Так, а что тут Гена? Гена позамазал, видите? Тут дырка была. Он позамазал. Позамазал. Вон, видите? Ой, надо с той стороны залезть. О, вот с этой стороны. Видите, заделал. Такой сделал фигнюшку. Чтоб нигде ничего не дуло. Вот так. Надо будет потом покрасить. И все, чтобы было аккуратненько. Только когда это будет, не знаю. Пока хай делает. Потом, может быть, уже на следующий год, может, весной. Может, сейчас что успеем покрасить. Вот. Фу. Это ты под антенну, наверное, да? Под антенну варишь. Если они приедут. Мне кажется, что они не приедут. Неправильно приварил, да? Ага. Ну, сука, блядь. Вот уж. Бывает. Ой, надо было в другую сторону, блядь. Ладно. Сейчас отрежем, переварим. Пришлось отрезать. Не на ту сторону подварил. Ой, опять вяу-вяу. Так, ну что вот он варил эту палку для антенны маме. Видите? В общем, сварил. Дырочки просверлил вот там везде. Ну, короче, так надо. Только я сомневаюсь, чтобы они приехали. Ну, посмотрим, приедут они или нет. Так, тут мы все пособирали. Топим же он тоже с огорода. Он там собирает, видите, топим. Палим. Ну а что нам? Люди уже тихомолочку все попалили. Так а что сейчас? Сейчас у нас земля сырая. Ой. Папа собирает, тоже топит. Так, а где мой Ричард? А, он там.
Так, ну все, пришла я, вон, видите, уже куда. Куда почистила эту колючку. Так, это у меня тут под траву ведро. Это у меня на растопку палочки хорошие, такие ровненькие. Что-то я пошла вширь. Надо заужать, а то ну его нафиг. Далее, какой я ужас чищу, колючий. Опять новых колючек понасобирала в руки себе. Так что мне он еще туда расчищать. Видите, до сетки. Ну ничего. До сетки. Вот этот ужас, ребята. Ой, представляете? Ой, ой, какой кошмар. Вон они, колючки. Ой. Шипы. Все в шипах. Вон они. Везде шипы. И Таня лазит. Ну а что, надо порядок навести. Я в 2020 году только тут все вылизывала. Потом я просто так чуть-чуть поддерживала порядок. Ну а сейчас я опять все зачищаю. Все. Вот. Как надо. Ну, уже хорошо пробилась. Так что... О, а где Ричард мой? Так, вот так, мои хорошие. В общем, продвигается Таня. Так, ну все. Я иду кофе пить, потому что потом под вечер я уже его пить не буду. Знаете, этот за мной пошел. Ой, пропеллер. Так, ладно, надо мне еще дорожку постелить, вытрусили. Так, печечку я топлю, посуду я мою. А Ричарду, смотрите, какую я опять костомаху буду варить. Она не влазит, аж кастрюлю край опять торчит. Ой, хай кипит, хай навар будет хороший. Все, не буду я рубать, потому что ж он огрызки будет грызть. Так он костомаху возьмет и хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, и все. И будет лакомиться. Что вы думаете? Он кусается. Ага. Вот он, видали? Ух, как леопард. Хороший персик вцепляется когтями своими. Оба. Кинжалы. Ох и кинжалы. Ох и кинжалы. Ой, ты мой холёсий. Ты мой холёсий. Холёсий мой мальчик. Я вот думаю сварить супчика, что ли. Сварить супчика. Мама сейчас быстро сварит. Время-то темнище. 8, даже 8 часов вечера еще нет. А не хочется что делать. Вот зачем ты маму так поцарапал, ребята? Уже он... Где тут? Он, видите? Уже погрыз. Он, 2 зуба, смотрите, 2 дырки. Ну, кто маме сделал вот это? 2 дырки. Я мало сегодня на этой лиане работала, вся в колючках, в шипах. Ой, ну уже прогенералю там капитально, потому что я капитально не генералила на том участке уже 3 года. Первый год я, конечно, там все вылезала, выгребла, а потом так только чуть-чуть почищала. И Гена там постоянно с этой пилой подпиливал, ну, этой косилкой. И брызгал. Но этого мало. Все равно Танины ручки там нужны. Фух.
за целый день попал домой. Представляете, какое счастье. Я думала, то Генка храпит. Он пошел, ой, попил молока с булкой. Ты думаю, что он только лег и уже храпит, что ли? А это этот чудик пришел с улицы целый день. Представляете, он там чем занимался целый день на улице. Охранник. Все. Так вы думаете, он сейчас... Он спит... Опа! Проснулся. Ага. Ой. Вот так. Дело в том, что сейчас только где-то маленький шелест. Он все слышит. Все. О, видит, что... Он сейчас к папе пошел. Видите, к папе. Пошел к папе, все. А тут этот чудик, видали? Скорее до меня, я тут видео монтирую, пришла видео монтировать. И они тут быстренько все скопились возле меня. Где-то еще да. Точно, мои хорошие. Вот еще скопление, видите, они все тут, все возле мамы. Все. Да? Мой зайчик, мамин. О, кто-то звонит. Так, ну ладно. У меня, смотрите, какая. Ох, какая костомаха. Сейчас водички добавлю. И Ричарду каша готова. Так, ну что, мои хорошие. Всем привет. Так, Ричарду я дала кость, как всегда, с утра. Да, Зая? Да, кость у него огромная. Рычит, ребята. Ой, у нас так громыхает опять. Я уже засыпала ночью, громыхала, и сейчас громыхает. Вот такой у нас, такие бои идут под носом. Каменское, ребята, Каменское. Ой, вот я ему дала, чтобы он отвлекся, потому что мы сейчас поедем, я на дачу, Гена по делам, в город, к маме. А он тут будет заниматься, да, Ричард? Видали, какой хищник, рычит. Но он же не только на меня рычит, и на вас рычит. Видали? Рычит. Ну, мама тебя снимает. Да. О, все. Ой, такая вкуснотища. Ой. Сегодня у нас 23 октября. Село Балки, Запорожская область. Так. Я собираю тормозочки, как всегда, а папочка с утра тут воюет, обрабатывает. Ребята, наверное, под чеснок. Подготавливает, чесночок на зиму садит. Я бегу собирать. Ну, я уже, в принципе, тормозки собрала. Ричарда накормила. Сейчас быстренько буду одеваться.